Всем привет, я Марина и с вами Школа Сакрамел. В этом видео пробую новинку двойные верхние формы, также их называют формы бутерброд. Что из этого получится и действительно ли они так хороши в работе, смотрите в этом видео, а мы поехали! Волшебным движением пилочки ногти становятся подготовленными, и мы наносим уже необходимые препараты. Это дегидратор, праймер, база. На самом деле в интернете я видела немало видео с применением таких верхних форм. Они содержат две коробочки: топ, то есть верхние формы, и батом, которые нижние в качестве подложки служат. И этими формами со мной любезно поделилась моя подруга Настя Милтон, у которой тоже свой канал, она уже сделала обзор с этими формами и теперь поделилась со мной. И думаю, где же мне их достать? Она их приобрела на AliExpress, там они уже есть, можно тоже взять, попробовать, но в конце вы вообще поймете, стоит ли игра свеч. Значит, что из себя представляют формы? Гибкие пластиковые, все как обычно, в зоне около кутикулы либо контактной зоны с ногтем форма мягкая, а на свободном крае более твердая и жесткая. И вот таким образом необходимо подобрать формы. Одна на одну накладываем, и у нас получается своего рода бутерброд, или как некоторые называют ногти-сэндвичи. Что сразу меня удивило, что формы не соответствуют размеру друг друга. Я думала, что я сейчас возьму цифру 5, например, из нижней, цифру 5 из верхней, но нет, нужно подбирать индивидуально. Так вот, нижнюю форму мы устанавливаем под натуральный ноготь. Ноготь может расти вниз, например, а форму-то мы вниз поставить не можем, иначе ноготь получится вниз растущим. Поэтому вырезаю небольшое углубление, так же, как мы это делаем и со стандартными нижними формами, никуда от этого не уйдешь. И вот чтобы зафиксировать эту нижнюю форму, контактную зону промазываю обычной базой. И прямо вот так устанавливаю под свободный край. Именно по этой причине я его полностью не убирала, а все-таки оставила. Если у клиента не будет свободного края, я уже не знаю, как быть. Возможно, и не получится в такой технике поработать. Теперь подбираем верхнюю форму. Она, как обычно, должна совпадать по размеру, закрывать боковые стенки, совпадать в зоне около кутикулы. Пробуем. Да, вроде все подпилила и должно подойти, но вообще как-то странно. На этом этапе я задумалась, а как же я буду эффективно прижимать форму к этой нижней подложке? Ведь если на нее надавить, то, возможно, она полностью отвалится, потому что держится на небольшом свободном крае. Ну ладно, выкладываю гель. Ой, как неудобно это все прикладывать. Большим пальцем левой руки стараюсь прижать, как-то вот так вот фиксирую и прошу свою модель мне помочь. Переворачиваю. То, что больше всего я боялась – пузырь внутри. Окей, хорошо. Могу нажать своим пальцем и вот так вот тоже подсушить, но, честно говоря, уже какие-то танцы с бубном получаются. Не знаю, как клиент на это отреагирует, если я буду так сушить. Так, что мы видим? Все-таки внутри остался какой-то пузырь после просушки. Снимаем форму. В комплекте, кстати, была вот такая пластиковая лопаточка, чтобы поддевать. Но мне кажется, можно обойтись и без этого. Просто так убрать. И боковые стенки получаются столь тонкими, но вряд ли это как-то будет прочно носиться. Конечно, мы можем убрать длину, и тогда этот пузырек уйдет, но вряд ли это спасет ситуацию. Хорошо, давайте со следующим ногтем. На этом ногте уже не буду просто прикладывать форму так вот сверху с готовым материалом, а сначала все-таки выложим материал по боковым стенкам, подхватим его фонариком и затем уже выложим основную каплю. Это должно помочь нам сделать боковые стенки более прочными, не такими полупрозрачными, как на указательном, потому что с указательным, честно говоря, придется еще повозиться, чтобы сделать его носибельным. Так, все-таки это как-то неудобно, мешается это нижняя форма, и ноготь как-то визуально чуть взлетным, что ли, получается. Придерживаю и также фиксируем фонариком. Тут уже не получилось такой щели между ногтем и формой. Фух, но вроде даже ничего, нет никакой ступенечки, внутренняя поверхность гладкая, без липкого слоя. Хорошо, на среднем ногте буду другую технику использовать. Я видела, что сначала устанавливают верхнюю форму,
а затем снизу как-то подсовывают, подпихивают эту нижнюю форму, и получается ровно, и поэтому не нужно будет пилить изнутри. Ладно, не будем уже рисковать с боковыми сторонами, сразу нанесем материалы и слегка прихватим фонариком, чтобы они точно не получились полупрозрачными, и распределяем материал. Все по правилам моделирования. Устанавливаем на ноготь, и вроде все отлично, в принципе даже не знаю, нужна ли тут эта нижняя форма, но эксперимент дело такое. Беру эту нижнюю форму и стараюсь ее как-то подпихнуть, затолкнуть туда. Но она, словно лопата, подчерпывает этот материал, и он вытекает на нее. Какой кошмар! Ну что делать? Фиксируем. Пока что материал не сильно схватился, убираю эту каплю, и там получается какая-то маленькая дырочка, которую приходится вот так вот закладывать, и нижняя форма уже не стыкуется по изгибу с верхней. Короче, что-то очень странное, поскольку материал вытек странным образом, боковые стенки все равно получились тонкими, какими-то полупрозрачными, как полиэтиленовый пакет. В общем-то, способ оказался каким-то не очень действительным. Нравятся мои ролики? Хотите знать больше о маникюре? Приглашаю присоединиться и получить доступ к базе знаний школы Сакрамел. Более 20 видеокурсов по цене одного с получением сертификата. Они доступны по всему миру. Подробнее читай в описании. И, конечно, подписывайся на канал. Еще один способ работы с такими формами, например, в качестве замены обычных бумажных шаблонов, когда мы подставляем эту нижнюю форму и делаем подложку так же, как бы мы работали на бумажных формах. И я подумала, что может быть даже и прикольная техника, но гель как-то странно стекает на эти боковые стенки, не давая нам сделать правильных нижних параллелей, и после просушки и поджатия я поняла, что ногти получились все-таки достаточно плоскими, без необходимой арки, а нижние параллели идут слегка на взлет. Зато тут плюс: мы можем выложить сверху материал в технике без поверхностного опила. На предыдущих ногтях, где я просто прикладывала верхнюю форму, у меня не было возможности контролировать длину. Я не знала, насколько вытечет материал вперед, не вытечет. А я вообще такой человек, я не люблю грязную работу. Я стараюсь всегда все делать на готовность, до идеала. Я не выкладываю про запас, чтобы потом пилить. Не делаю размазанный свободный край. А вот здесь в технике на мизинце как будто мы могли это учесть. Хорошо, теперь приступаю к опилу. Первым делом нужно разобраться с этим указательным, с этим пузырем. Закладываю его гелем и просушиваю фонариком. Боковые стенки тоже нельзя оставить такими полупустыми, прозрачными. Сверху кладу материал. Да, похоже, придется попилить. Все-таки без опила тут не обойдется. И тогда я думаю, а зачем же тогда эта техника нужна, если все равно нам придется опиливать? Средний меня вообще не устроил, и я решила его полностью переделать. А на большом и вовсе решила сделать наращивание в стандартной технике при работе на верхние формы. Беру вот эти же верхние формочки, только сначала выкладываю материал на свободный край и фиксирую фонариком, делаю сразу необходимую толщину, и затем уже буду выстраивать материал около кутикулы и центральную часть формы для того, чтобы установить на ноготь. Это, мне кажется, достаточно простой способ, который поможет нам добиться такой же хорошей, чистой изнанки без дополнительного опила. Прикладываем, так как мы просушили кончик, там уже все будет идеально ровно, без дополнительного опила. Просто вот так убираю лишний материал, можно это сделать и кисточкой, отправляем в лампу на просушку, свободный край у нас прочный, а изнутри получается достаточно ровно. Вот то, о чем я говорила. На основных ногтях приходится убирать очень много, работая фрезой. Когда я убрала длину, я увидела, что открылась толщина. О чем это говорит? Мне нужно ее либо сверху убрать, либо выпилить изнутри. Ну а смысл тогда этой нижней формы, если я снова буду выпиливать изнутри? Хотя, по идее, я не должна была ничего пилить, благодаря нижней форме. Опять какая-то двойная работа. Ну не знаю. Пилила и длину, и боковые стенки, и в зоне около кутикулы. Я, правда, даже устала немало от этой работы, вот честно вам могу сказать, и даже не знаю, стоит ли игра этих свеч. Как будто этих доделок было столько, что проще было бы уже нижние формы поставить и сделать сразу ногти на готовность без выпиливания изнутри, просто слегка пройтись по поверхности. Вот честно.
Но зато теперь вы знаете, что работа с такими формами двойными требует немалой сноровки, практики и знания архитектуры. Конечно, более подробно технику архитектуры маникюра мы разбираем на наших обучающих курсах о том, как правильно работать гелем для того, чтобы так много не пилить, а делать ногти тонкими и прочными. Вы можете в нашем онлайн-курсе Hard Gel Manicure. Ссылку и программу на него оставлю под этим видео, переходите, чтобы ознакомиться. После на этих ногтях мы выполнили дизайн, но его вы увидите уже в следующем ролике и посмотрим на наш итог. Ногти как бы есть, но вот способ их выполнения под вопросом. Да, такие формы можно использовать для наращивания, но вопрос целесообразности такой покупки, качества и времени, затраченного на данную процедуру. Возможно, в будущем что-то и придумают, более облегченное и классное для наращивания при помощи шаблонов, но пока предлагаю вам посмотреть следующее видео, которое выйдет на канале, про наращивание на нижние формы без выпиливания изнанки. Поэтому подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить это видео. А я желаю всем успехов, счастливо, пока-пока!